Здравствуйте! На видео сейчас вам представлен очаг Эврика 25.5. Данная модель является фронтальной и полукруглой. Эврика имеет диодную функцию симуляции пламени, что создает ощущение настоящего огня. Помимо искусственного огня, очаг может греть по-настоящему, имея мощность 2 кВт, он обогревает помещение 25 квадратных метров. Термостат, защита от перегрева, регулировка яркости и многие другие функции уже ждут своего покупателя. Самая демократичная стоимость и только в Grand Камин. Ждем ваших звонков, вся информация в описании. Спасибо за просмотр, ставьте лайки.